Мудреца спросили, почему, когда люди ссорятся, они кричат, хотя они находятся рядом друг с другом. Он ответил, когда люди ссорятся, их сердца отдаляются, и им приходится кричать, а когда влюбляются, они говорят тихо, потому что их сердца очень близко, а когда влюбляются еще сильнее, они перешептываются, а потом вообще все понимают без слов. Вопрос мой такой, это очень близко, понятно, наверное, человеку, я думаю. Мы обязаны пройти эту стадию от крика к тишине, через разговор, шепот, тишину. Вот мы обязаны эту стадию пройти. Но это хорошо. Хорошо? Это хорошо. Если бы все люди молчали, но понимали бы при этом друг друга, это было самое прекрасное состояние. Вот это вот объясните, пожалуйста. Как можно молчать и понимать друг друга? Как? Вот говорят сердцами. Это можно произнести, это красиво. Контакт, внутренний контакт человека с человеком, контакт сердец. Вот так вот сидим, молчим и понимаем. И не надо ничего другого. Вы говорили, что в духовном нет слов. Да. Вот это вы подразумеваете? Конечно. Чувство, без слов. То есть это такая близость, когда вообще не надо никаких слов. Угу. Обычно у людей, проживших долгие годы вместе. Там, 50, да, они понимают друг друга и так. Вы можете с женой, да, сидеть так вот спокойно и молчать? Мы настолько понимаем друг друга, что даже когда встречаемся, достаточно взглянуть друг на друга, и все уже понятно нам. Так что все-таки это 50 лет вместе почти. Скажите, пожалуйста, вот все-таки, вот если говорить об этой тишине, ну, это можно воспринимать как, я не знаю, разговор, как молитва. Вот лучше она в сердце или лучше вот произнесенная словами молитва? Вот какая из молитв лучше? Нет, лучше в сердце. Лучше в сердце? Так вот сидишь и так вот, да, говоришь? Да, говоришь внутри себя. Даже не читаешь готовую молитву, а говоришь? Да. И вот эта молитва, она слышится, да? Слышится. И другим, за кого ты, может быть, молишься, и выше. Она именно так и воспринимается. Вот сегодня мы смотрим на наш мир, наше человечество, все кричат. Даже вот, знаете, в программах телевизионных, они сидят вот на метр друг друга на расстоянии, и крик идет. Вот что нужно сделать людям, человечеству, чтобы он перешел хотя бы на разговор? Вот что надо сделать? Надо, чтобы он меня взял за руку. Тот, который сидит напротив меня? Да. И начал спокойно, в полголоса, даже шепотом меня убеждать в том, что он желает. А он должен желать что-то для меня тогда в таком случае? Ну да, он желает мне что-то рассказать. Да. Чтобы его повествование было вот именно в таком виде, в таком ключе. Это вы чтобы оно шло от сердца. Угу. И чтобы я бы смог раскрыть свое сердце в ответ. И все переливалось без одного сердца в другое. Понятно. Это вы нам рассказываете идеальную картину, когда сидят и хотят тепло передать друг другу. А мы, зрители, смотрим этот телевизор. Так. И радуемся, что все-таки сегодня позвали правильных, нормальных людей. Понятно. И нам приятно слушать их. Хотя они очень мало говорят, но мы все понимаем. Это вы говорите о идеальном состоянии не очень нашего мира. Ну да. Понимаете, да? Вы не смотрите особенно телевизор, достаточно посмотреть. Такие я не смотрю точно. Да, эти такие шоу, ринги такие, идет бой, знаете. Недаром вид спорта сейчас там бить морду, понимаете? Так вот здесь то же самое, бьют морду. А вот эти, они не хотят, наверное, перейти на разговор даже, понятно? Они не умеют. Не умеют? Нет, их не учили этому. У них совершенно другая постановка. А вот все равно человечество этим криком ни к чему не придет. Нет, правильно? Конечно. То есть каждый докажет свою правоту. И... Они не доказывают, они же не слышат друг друга. Да, не слышат, точно. Вот. Не слышат. Так что им главное, когда тот говорит, я говорю. И все. Я хочу понять, вот все-таки все время этот вопрос задаю, практически, как перейти к разговору, что надо? Это пройдет еще много лет. Время должно подействовать, и оно расскажет как бы и одному, и второму собеседнику, или там группе людей, я не знаю, что это бесполезно, что не стоит этим заниматься, и у них постепенно пропадет желание участвовать в таких ток-шоу. И тогда вот наступит какой-то перелом, что перестанут проводить такие цирковые представления. Ну, вот так вот, я думаю. А потом уже придет уже
серьезное выражение своих намерений. То есть вы считаете, что это истощится, вот эта вот боль, Обязано. да? Обязано. А как это придет сверху, потому что не видно, что Нет, это... конечно, сверху. Сверху? Конечно. То есть тут у вас спокойно вы уже... Здесь нет никаких других сомнений вообще. От нас это не придет, вы считаете, да? От нас ничего хорошего прийти не может. То есть сверху придет, молчите, да? Да. Спокойно. Да. Давайте посидим и помолчим. Это сверху придет к человечеству. Да, вот так вот такая будет передача. А что, там уже разочаруются в нас? С чего это вдруг вот это Никто произойдет? сверху не разочаровывается, кто мы такие, чтобы в нас разочаровываться. Кто мы такие? Да. Поэтому нет, просто придем к такому виду передачи, что она будет передаваться чувствами, не словами, чувствами. Надо же нам что-то делать с самими собой.